После прокуратуры вызначены законом про прокуратуру. В принципе, у нас прекрасно исполняются. Утримая э, в суде. Також э, вестой интересы государства в суде. Выступая також в интересах государства в суде, безпосредственно, как я и противник податковый, может означать еще прокурор. Часто, дуже часто допомагає нам, як в своїй праці відшкодовувати безпосередньо податки, стягувати податки, які заборговані з них. Тому, я думаю, роботи прокурору дуже багато. Як така робити, Росія виконується зауважень, так сказати, немає. Ну, Прокурор на робочому місці займається справами в громадян, який... обращаются со своими звернениями, а которые непосредственно касаются их Я думаю, что прокуратура, прокуратура занимается правомерным своих работ. Я думаю, что он работает, по крайней мере, если честно. Ну, честно говоря, ну, вроде бы, зрихи есть, в принципе, в лучшую сторону, в принципе, я так считаю, как бы там ни было, делать свою работу, что у него, дело в том, что я считаю, что у него тяжелая, допустим, миссия достаточно, ну, я хочу сказать, вроде бы, в городе ситуация более-менее, поэтому я думаю, что все-таки нормально. Знаете, я не знаю, что вы понимаете. Не сталкивалась? Нет, не сталкивалась. Ну, а предположительно? Предположительно, наверное, дела какие-нибудь ведет. А больше я ничего не знаю. Извините. Мне кажется, что он это как бы как начальник милиции какой-то. Ну вот. Следит за тем, как они работают. Но ну, это сугубо лично мое.